про себя вдруг услышал, что я старый конь, и что лучшие годы я прожил, что уже не скакун и душа не огонь. Это песня о жизни и любви. О любви к жизни, о любви родителей к своим детям, о любви детей к своим родителям, о любви мужчине к женщине и женщине к мужчине. Я закончил вуз технический. Хотя в школьные годы и в институте занимался творчеством. Был инженером, какое-то время там служил в органах МВД. И вот на каком-то таком этапе я подумал, что все-таки надо заняться тем, чем всегда хотел заниматься. Да не молод уже и не та уже стать, и моей седины у меня не отнять, только землю копытом еще копычу, а до дела дойдет, я еще проскочу. Не то, что было страшно, мне даже все мои близкие друзья и товарищи крутили около виска и говорили, что совсем что ли ошалел. Не до этого надо дорабатывать до пенсии. Конечно, все это было поначалу коряво, особенно вокал вообще был ужасный. Поэтому пришлось искать педагога по вокалу. Очень многие от меня отказались, сказали, что невозможно. А до этого я мечтал поступить в училище имени Щукина. И проходил какой-то период времени, и я сам себе задавал вопрос, ну почему я сейчас вот? И я сам себе отвечал, неправильно отвечал, что куда я теперь уже такой старый, там, в 30 лет, допустим, я себе говорю, о, уже поздно. Потом я в 40 лет говорю, о, уже поздно. Когда мне исполнилось, вот под 50 уже стало, я сам себе сказал, вот опять я сейчас себе говорю, уже поздно, а будет 60, я подумаю, что в 50-то было еще нормально. Поэтому я просто взял и все поменял. Красноярск, берег левый, берег правый, Красноярск, чуть мельновый, разудалый, Красноярск, город лисьих зелени кудрявый, Красноярск. Берег левый, берег правый, Красноярск, чуть мельной и разудалый Красноярск, город по-сибирски величавый. Весь концерт, он вообще построен как бы блоками, но меня очень трогает часть, связанная с победой. Это именно вот то, о чем мы сейчас говорили, Великая Отечественная война и победа наших предков над фашизмом. У нас в стране есть необычный полк, в нем маршалы стоят и рядовые, быть рядом с ними наш священный долг, с героями потомки их живые. Бессмертный полк по всей стране идет, колонной от Камчатки до столицы, бессмертный полк гордится им народ. Глядитесь и запомните их лица. Очень трогает часть малой родины. У меня вот есть как раз там песня и про малую родину, и есть песня про большую. Песня называется «Матушка Белая Русь». Она как раз охватывает уже как бы всю страну, и ее значимость, ее красоту, и луга, и поля, и то, что это родина наша общая. Красная, берег левый, берег правый, Красная, чуть смельной, разудалый, Красная, город в лисьих зелени кудрявый, Красная, берег левый, берег правый, Красная, чуть смельной, разудалый, Красная, город по-сибирски величавый.